Здорово! Сегодня Cherry Tiggo 7 Pro. Осмотр подвески. Пробег 30 тысяч километров. Прикол. Есть список от дилера. И еще момент. Есть конкретная жалоба. Звучит она как стук спереди, слева. Взгляните на рекомендации дилера по жалобе и давайте посмотрим еще раз. Такие машины нужно начинать осмотр без подъемника, то есть когда она стоит на земле разгруженная. Необходимо попросить помощника, чтобы помощник раскачал кузов влево и вправо. Так мы проверим втулки и стойки стабилизатора. Качай! Ну что, ребят, один качает, другой смотрит и щупает подвеску. Сейчас я ощущаю люфт в нижнем шарике стойки стабилизатора. Если я ее напрягу, слышим, что звук пропадает. Здесь же спереди слева можем увидеть еще одну проблему. А именно, как уже выяснилось, это болячка этих автомобилей, задний сайлентблок переднего рычага. Как видите, он стремится вылезти. Вот я его поправил, вот он ушел. Издает мерзкий скрип. Слушаем. Таким же образом проверяем и спереди, и сзади, и со всех сторон. Все щупаем и смотрим сначала на земле. А теперь мы готовы поднять машину и посмотреть ее снизу. Хороший люфт. Шаровые опоры подтверждаю. Спереди слева. Если посмотрим на сайлентблоки, когда машину уже подняли, они просто ужасны. По тормозам. Дилер написал остаток колодок в миллиметрах, при этом не меряя их, но при этом умолчали, что тормозные диски в ужаснейшем состоянии. Теперь самое интересное. Течь заднего сальника коленвала. Цвет меня немного настораживает, не очень похоже на моторное масло. Здесь висит хорошая капля, поэтому мы возьмем пробу на белый листочек бумаги. Самый верный способ. Ну а теперь опустим машину и возьмем пробу с масляного щупа. И просто сравним два цвета. То есть, по всей видимости, масла разные. Сейчас мы взяли пробу с вариатора. Теперь я могу с уверенностью сказать 100%, что это масло течет именно с двигателя. Но эта течь не дает мне покоя. Я не верю, что сальник здесь уже потек. Я снял лючок один. И теперь мы можем взглянуть, прям увидеть коленвал и увидеть, что там все абсолютно сухо. Это говорит о том, что это не задний сальник коленвала. Поэтому я могу смело сказать, что течет у нас угол поддона. Здесь силиконовый герметик, поэтому при следующей замене масла рекомендую переклеить поддон. Подведем итог. Наши показания с дилером немножко разнятся. Стойка стабилизатора у нас добавилась по подвеске. И течет не задний сальник коленвала, но прокладка поддона.